Mitsubishi Charisma рестайлинг, задние дисковые тормоза. Есть такой нюанс, в основном я уже замечаю зимой, начинает закусывать диск. Значит, бывают посторонние звуки, когда колодка прикасается к диску. Но когда не жмешь на тормоза, и происходит такой скрип, не очень приятный. В чем причина этого? Причина в том, что нужно перебирать задний суппорт. Цилиндр закисает. Почему закисает? Потому что резинки суппорта, которая там находится, она порвана, например, и в нее забивается грязь или попадает вода, и этого достаточно, чтобы цилиндр тормозной закисал. Сейчас, пока я еще не добрался до этого, чтобы перебрать задний суппорт тормозной, я сейчас буду его немножко разрабатывать, лить туда ВДшку и с помощью педали выходить и закручивать буду его, чтобы мне это как-то помогло пока поездить, а потом, конечно, надо делать замену там всяких сальников, короче, перебирать суппорт, и все, и проблема уйдет. Это вот что хотел сказать, это то, что еще бывает на Харизмах. То, что еще бывает, да. Потому что, кто не знает, система тормозная задняя — это и ручник, и тормоз. Цилиндр винтовой. Поэтому вот встречаются такие проблемы в дальнейшем. Так, все, пока что.